Как себе помочь при кашле? Меня зовут Роза, я твой эксперт по здоровью. Подпишись, поставь лайк. При кашле вы можете использовать увлажнитель воздуха для улучшения работы слизистых дыхательных путей. Вы можете пить теплую жидкость, чтобы успокоить горло и снизить рефлекс. Избегайте курения и мест, где курят. Также избегайте аллергенов, если у вас есть аллергии. Это кошки, собаки, пыльца и пыль. Если у вас есть кислотный рефлюкс, забрасывание содержимого желудка в пищевод, обсудите с врачом, как можно уменьшить эти симптомы и избежать кашля. О том, почему происходит кашель, я рассказываю в своих других видео. Спасибо за подписку, отвечу на все ваши вопросы в комментариях.